ты, блядь! Долбоёб, блядь. Павел Викторович, 87-й. Охренеть вообще. Ёлка, какой-то есть. Это ошибка, не факт. Дело просто, если сразу Проверяю. приходит, ебать, Бля. не бил. Палочка. Ебать, ты дурак, блядь. Господи. Вроде нельзя. Ебать. А что случилось? Разворачивайся. Туда. Туда разворачивайся. Fucking Jesus Christ! Say it even at the managers, it's his tactics which have to be questioned. You would go